Друзі, слава Ісусу Христу, Доброго ранку, Господь, благий, Господь. Царює. Дуже дуже радію, що Бог з нами. Радію, що Бог не залишив нас. Радію, що ви з нами. І дуже радію, що Ми, з ми разом будемо молитися, разом будемо славити нашого Господа, і ви зможете. познакомиться. Наши друзья из Славянска, они посетили наш город Харьков, они потрудились в нашей церкви, для нас это свято. Свято, что Славянск – это Украина, и мы радуем, когда говорим, что Славянск – это Украина, говорим, что Донбасс – это Украина, и очень приятно, что мы говорим, что Харьков – это Украина, а Украина для Господа Иисуса Христа. Верим, молимся, и Ми разом з вами буде святкувати перемогу. Я хочу щоб ми зараз помолились нашому Господу. Добре наш Бог! Ми дякуємо тобі за цей ранковий час. Дякуємо, що ти з нами. Дякуємо, що ти не залишив нас. І дякуємо, що ти чуєш наші молитви. Ми молимося за нашу неньку, за Україну. Ми молимося. за наших хлопцев и девчат, которые обороняют нашу землю. Мы взываем до тебя, мы просим от тебя и дуже благодарны, что ты слышишь наши молитвы. Яви славу, яви могущество. Мы продолжаем молиться за победу, мы продолжаем молиться за то, чтобы прекратилось это кровопролитие и наступил мир во всех городах Украины, во всех селах Украины. Господи, я так благодарен за наших друзей, за сестер, за братьев, которые приехали из Славянска и здесь служили на Кальпельчине. Господь, мы благословляем именем Твоим, призвать на их жизнь и благословение неба, и благословение земли. Во имя Отца, Сына и Святого Духа. Аминь. Я бы хотел вот прямо вот, с левой стороны от меня, замечательная сестра, она расскажет, как его звать, и вот так по очереди расскажет, как вас звать, какое служение вы, проводите в Славянске, какую церковь вы посещаете. И вообще-то, а что вы тут делаете, на этой очереди, вот так, трошечки расскажет, каждый по очереди, будь Меня зовут Анна, я из церкви «Новая жизнь» в Славянска, и в церкви, Моя служение – отдельная школа с детками. Слава Богу. Это чудо. Вы это говорите. А что вы тут делаете на этой вечере? Что вы делаете? послужить. Вау. Чуть послужить. Это сейчас, это благословение. Идем дальше. Здравствуйте, меня зовут здравствуйте, Светлана. Здравствуйте, Или как ты еще говорила, как... здравствуйте, меня <связывая> зовут... <здравствуйте, связывая> <здравствуйте, связывая> да. Меня зовут Светлана, я мама двух деток, член церкви «Новая жизнь». Я тоже учитель воскресной школы. Также приехала сюда послужить Господу, показать евангелизацию деткам и научить их, что Бог есть любви. И как вы, Светлана, скажите, сподобалась вам на какие-то? вот вы были в прошлый раз вы у нас. Я же не помню, что вы приезжали до да, нас. Да, Нет, раз. вам сподобалось. Я кто да, вы очень, очень да? С с детки очень хорошие. Замечательно, Им так все нравилось. Они с удовольствием сделали с нами поделки. И даже благодарили Слава Богу. А вы почувствуете, вы наши? Что мы ваши, а вы наши? Конечно. Да? Мы есть все такое, есть все такое родственное, да? Мы ну, мы да есть, брат... Брат... ну да, есть братья все есть двоюродные братья. Мы меня, мы не родили, нет, а, мы О, Вот это я хотел уточнить <laughs> от вас. Да? Пожалуйста, это девушка молодая. Доброе утро. Меня зовут Лиза. Я из города Славянска, с церкви Новая Жизнь где я выросла, потом меня привели туда родители, с самого рождения я нахожусь в этой церкви, тружусь во всем, чем могу, что имею. То, тем, что... что имею, то даю. Да. да. Также одно из моих служений основных ⁇ это служение для молодежи в нашей церкви. Тем более, что сейчас вся молодежь приходит с мира, во время войны много к нам пришло людей, и сегодня даже с нами приехали. По традициям сюда на Хорошо, нельзя. А вот, я, вот ты, кто здесь с молодежью? Я думаю, что у вас много молодых уехали, у нас уехали. Очень много поезжало с Украины, там, за пределами нашего кордона, кто в Америке, кто в Европе. Какое у тебя вот, пожелание для молодых? Те, которые там, и те, которые здесь. Какое у тебя пожелание? Чтобы э, они уверовали в Иисуса Христа, в первую очередь приняли Его в свое сердце, в свою жизнь и служили для Него, пока для... у них есть на это время силы и возможности. Это Витаю, я приехала до вас из Славянска, со своими братами и сестрами. Я мама двух чудовых детей, и дети – это моя любовь. Поэтому я работаю на недельной школе с самыми молодшими, маленькими детьми. Ага. Да, вообще я люблю спевать, уже голосно спевать, тому я еще служу в хоре. Ну, у меня очень много служений. Я очень люблю свою церковь. Слава Богу, О. слава Богу. А скажите, пожалуйста, вот вы посещали новый церковь, вы, вы, вы не были в старых церквях, вот пока вот тут а, вот, на Харьковщине, вас окружали все люди, которые с миром, на и, Лугашу. И, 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 І нас багато будуть дивити, як можуть зараз дивитися, пізніше будуть дивитися. Яке у вас поважання для всіх, хто тільки начал таке рецепт? Для людей, як тут все нове, вони багато не розуміють, що ви їм бажали всім новим людям? Відкривати свої серця, уважно слухати, і Бог скаже, що він про мови давав. Та ще треба почути, що Ви почуєте це. Тобто чуйте, друзі, щоб відкривати серце. для Господа. Пусть Бог поможет и благословит. Аминь. Меня зовут Оксана. Я... То есть вы тоже да. Ксения Михайловна, да? да. У нас да. есть да, одна тоже, Ксения Михайловна. Она приходит, поет там, вот это тоже Ксения Михайловна, да? Было приятно с ней познакомиться. И жить в ее доме. Кстати, она очень Ксения Михайловна. Понравилась она, да? Очень гостеприимная. Она вот спасибо. по секрету, она вот, сейчас снимает эту программу. У нее так получается, она улыбается, такая счастливая, что есть еще одна Ксения Бахарова на земле. да. Я также член церкви «Новая жизнь» в городе Славянском. Несу служения э, с детками. Вот, мы очень трудим, много трудим с детворой. Вот, у нас в церкви очень много детей приходит. И в основном это все новые дети. Вот, и служения проходят. у нас в нашей церкви очень много проходит служений именно детских. Mm -hmm. Вот целенаправленно у нас очень много служений. Мы ездим также и наши церкви маленькие, которые все уже да, проводим детские служения, чтобы они тоже не были в этом. И вот приехали сюда в субботу, провели с детками евангелизацию. Ну, где-то 40 человек было, mm -hmm. и мы увидели, ну, правда, знаете, чем отличаются наши дети, вот, которые уже слышали, много о Христе, то сейчас мы увидели, как они тоже, тоже точно так же, знаете, как губка принимали сегодня, и так, и, ну, они такие внимательные были, и, что удивительно, послушны. Mm -hmm. Вот. А, и, ну, а мы, в свою очередь, в играх, в песнях, в поделках постарались рассказать им о нашем Спасителе Иисусе Христе на доступном, доступном для детей языке. Вот, ну, я, я слышал очень хорошую отзыв очень хорошие отзывы о проведении, поэтому спасибо вам, Ксения Михайловна. Я думаю, что это не последний раз. Возможно, вот я думаю, сколько у вас учителей, воскресная школа, нам так потребно, во всех новых церквях нам потребно, может, помолвитесь, может, на год, на два кого-то отправить, может, вы не едете до нас, командировку там на пару лет. То, то пока там трошечки стреляют славянские, до нас. А потом обратно. Это не насаждение, но это на пару лет. Хорошо. Майкина у вас. Спасибо. Меня зовут Валентина. Я тоже являюсь членом церкви «Новая жизнь» города городе Несу также служение в воскресной школе. Очень в воскресной школе. И еще у меня есть такое специфическое служение. У нас в церкви есть группа звуковых людей. А -а -а. я а -а -а. занимаюсь с а вы можете, потому что у вас будут двигаться я, я занимаюсь через переводчика, поэтому я А, занимаюсь. то есть вы не можете сказать, что мы благословляем вас, вы можете не знать. Я могу просто сказать, вот Бог да. вас любит. Вау. Вот Бог это, вас ну, ну, вау. Я, я, учусь пока только, это очень оказывается сложно, я просто столкнулась с этим, я ну, вообще была далека от этого, но я столкнулась, и вот с этими людьми общаюсь уже, ну, достаточно и даже уже у нас было одно крещение. Четыре человека, пять человек приняло одно крещение. Слава С вот этого века войны, да? Все. Вот, этого. Супер. Очень это благословение. Но э, в Славянске это было очень, очень развееменное послужение. Мы, мы, мы совместно проводили даже конференции. Ваши переводчики. Наши, потому что у нас тоже очень много есть переводчиков, очень много планируемых церквей. Я точно не знаю, но, может быть даже больше 20 лет. где тоже вот они И мы вот, с вашими переводчиками раньше проводили конференции. Но я знаю, что в Саратове было очень-очень развито это служение. Молодцы. Война Ну, мы верим, что закончится война. Верим, верим, как уже казалось. Мы раз будем сверху перемогу. Может быть, здесь у нас, может быть, до вас приедем э, до Славянска. Мы привезем рис с собой, чтобы мясо не возить. И рис привезем, может, масло, лук можем привезти. А вы купите мясо побольше. Мы сделаем как у Да. И косовый, салат. Косовый у нас есть. Косовый. Так что уже, уже задолжен славянство, уже думаем, где там будем. Может быть, там, и тут, и, и туда будем святковать, и везде будем святковаты. Там, может недели там, недели там, пока вот мы исцелимся а вот от всех этих э, стрессов. Будет уже мясо, чуть-чуть риса, и чуть-чуть салата будем ставить, Господа. Пастор Юрий, пожалуйста, скажите о вас, о вашем служении. Есть хорошее приветствие. Радуйтесь, благодатный Господь, с вами. Придя на это место, мы видим руку Божью от начала нашего пути до сегодняшнего дня. Аминь. Я думаю, каждый из них запомнит, что побывал на Харьковщине, побывали в разных церквях, послужили деткам, послужили разной категории людей, и удовольствие и эту благодать каждый из них переживет. И когда вернется назад, они будут вспоминать, что было время, была возможность и будет возможность служить Богу на всяком месте. И счастливы не только взрослые, но еще и дети приехали. Они очень счастливые. Поэтому мы рады, что вы нас приняли, пригласили, приютили, накормили, напоили. Мы счастливы. Слава Богу. Но ну, я думаю, что счастливые люди всегда поют. Мені вот подобається, коли я приїжджаю до злого, никто, ніхто не слышив, що я, я приїхав, і моя дружина співає на кухні. Для мене це найбільший подарунок, коли дружина співає на кухні. Я розумію, що значить она щаслива для меня. Ми піддержимо в раке, коли дружина співає, то все аллирух. Так що счастливо люди співають, будь ласка, є професій, ви готові співати.

Si si Пастор, будь ласка. помолитесь, будь Благодарим Тебя, Отец, что в Иисусе Христе, мы одна семья. Господи, в разных местах земли дети Твои, Господи, собираются прославить Иисус. Тебя. Мы благодарим, Господь, что мы познакомились в этом чудесном, хорошем, прекрасном городе. Господи, благослови это место. Благослови, Господь, всех людей, с которыми мы имели общение, чтобы а, это доброе слово, слово радости, оно касалось и сердец, и в жизни их они познали Тебя, Господь. Мы благодарим Тебя, что а, мы дети Твои и знаем Тебя. Аминь. Аминь. Я тоже вам благодарю. Как, как, как вам не казался, что неимоверный. Ну, я, вы неимоверны. Друзья, вы же неимоверны, и... Дуже прошу, зараз, що ми слово, ми благодать Господа нашого Иисуса Ісуса Христа, і любов Бога Отця, та і даність Святого Духа, хай буде з нами. Амінь.